Говорит. Вот это, у того очки лучше там, у третьей, третьей еще что-то. Давайте этим отдадим и будем контролировать. Отдали! Они точно себя так повели, как и всегда. Как и всегда. Поэтому давайте на этот раз никому больше не отдавайте эту власть. Мне, Украине, нельзя не эта должность. Я вам я очень много эмоционально эволюционировал в Украине. Я люблю ее бесконечно, потому что считаю, что она будет всем тяжелым опытом. Я считаю, что украинцы должны быть 5-6-10 раз, раз богаче. Но это так. Я был, я был, меня пригласила громада роману в Калифорнию. 10 тысяч украинцев в большом фестивале. Они приехали туда 3-4-5 лет тому назад. У многих бизнеса, большие дома, классные машины. Дети ходят в лучшие школы. В Калифорнии, где очень трудно конкурировать. Извините, что они в Калифорнии у них мозги открываются, и что у нас они тупые или что? Или наоборот, просто там дают возможность, дают возможность им развиваться, а здесь садчики закрывают. Вот и вся история. Какая разница между Польшей и Украиной? Все очень просто. В Польше нет олигархов и нет коррупции. И есть развитие. И есть богатство. И то богатство у народа. У нас богатство у олигархов, у нас коррупция для олигархов, и у нас богат народ бедный. Поэтому, мне кажется, как никогда мы должны сейчас довести наше дело до конца. В Украине была революция. Люди проливают кровь. Мне очень совестно было, что последнюю неделю гораздо больше говорили про меня и про нас переход границы, про вручение Украину, чем про войну, чем про экономические проблемы. Это неправильно. Забудьте сакаши. Это неправильно. Не всякое в том, в каком-то взятом вообще дело. Речь стоит о будущем Украины. И когда мне говорят, грузин, что ты хочешь, во-первых, я себя... Для меня патриотизм Грузии, это то же самое, что патриотиз Украины. Я... Но ну это так. Вчера был день памяти Гангадзе. Георгий Гангазе. Георгий был великим украинским патриотом. Первый раз он сражался с Россией на войне в Абхазе 1992 в году, где погибло 34 украинца вот под этим черно-красным флагом. И 34 украинских военных там погибло. Грузию И Галгази там был ранен, очень тяжело. Он вернулся в Украину украинской мамой с грузинским отцом и потом погиб побед с коррупционным Симоном. Я по моему призыву в Украину приехала. 400 грузинских офицеров с лучшим военным образованием, с опытом борьбы. 13 из них, которых я сдал лично, погибли на Восточном фронте. Десятки из них ранены. Для меня это не пустой звук. Для меня это страна, за которую я тоже готов сражаться и погибать. Потому, когда мне сказали, мы тебя расстреляем, я говорю, хорошо, я сказал своим ребятам, ну что, вы готовы быть расстрелянными на украинском карту? Я сказал, поехали.